Расскажите мне, пожалуйста, я вот своей девочке хочу выбрать нижнее белье. Но ну, я, честно говорю, я не знаю ее размера. Ну где-то бюст, ну, ну где-то так вот, на, на руку. И все, и будут, да? Ну ничего страшного, но я хотел бы посмотреть, что вы можете мне предложить. А его на ну, она любит кружева какие-то. Такое. Да, ну такое молодежное что-то. Я смотрю, не, ну вот такое не пойдет. Такое нет покатит смотри меня оставили может быть продавать лифчики? Ну, да. сбежали продавать лифчики да возьмете меня на работу я уже я уже на работу устроился понятно ну, ну хорошо добренько хорошего вам дня и удачной торговли скажите пожалуйста где я могу купить растение которое все знает ну что вы отворачиваетесь я вас спросил подскажите пожалуйста где можно купить растение которое все знает Молодые люди, подскажите, где можно купить растение, которое все знает. О, -о, О. А где, Владелец? Нету. Ну, пошлите дальше. На всем рынке? На всем рынке нету вообще одна точка. Молодые люди, подскажите, где можно купить растение, которое все знают. Хрен нужно. На базаре вообще нет. Да, хрен. Да, одна бабушка, она то где-то убежала. Финок. Прямо? А, ну вообще-то каждый мужчина имеет право налево. Девушка, подскажите, пожалуйста, где можно купить растения, которое все знает? Ну, хрен нужен. Где можно купить хрен? Я там был, там бабушка где-то убежала. Единственная точка на всем базаре. Да, вот так вот придешь что-то взять на консервацию, купить хрена и абсолютно негде купить. Вот это на целом рынке. Это наш белоцерковский центральный рынок. Девушки, подскажите, где можно купить растение, которое все знает? Мне нужен хрен. Это только там бабушка одна, она где-то убежала. Вот на, одном рынке, это точка, я понял, я понял, каким я бизнесом займусь. Молодой человек, подскажите, пожалуйста, этот чеснок хорошо против вампиров действует или нет? Не знаю. Нет. Да. А скажите, пожалуйста, где можно купить растения, которые все знают? Хрен нужен. Где? О -о -о. Смотрите, я вам честно слово говорю, я, я, ходил, я ходил по всем рынке, ну. есть в одной бабушке и только у вас хрен. Смотрите, честно слово говорю, мне нужна одна хреновина. А что одна? Кубку? Я Нет, мне нужна пей. одна хреновина. Но. Ну а не нужно. снимайте меня хоть ну, ну, с как посмотрите, посмотрите, какая ну, красивая женщина. У меня есть хреновина, но мне вот именно нужно для консервации. Она так и просится на О боже ну, то, не что... снимай! Ну, так... что твою Я бы купил бы, чтоб чтобы он мне я Чтобы Да Хреновины мне нужно од ну, одну, одну! Продайте hoaxe. мне одну! По 15. Продайте мне одну хреновину. Ну, продаю, я куплю. Хорошо, сколько она стоит? Два Не одна. Такую Так da вы кучку продаете за... 5. За 6. Не, вы вот, этом же говорите. Смотрите, вы сами себя сниму. обманываете. Снимай, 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 no, снимай ну, снимай эту Рубля, да, 2 гривны, да? Извините, пожалуйста, а можно я вас поцелую? Или обниму? Не ну надо! Пожалуйста не, пожалуйста, не идите Ну смотрите, вы же мне такую хреновину ну, продали. Дайте я вас поцелую. Да ну щечечку, ну смотрите. Ну не а, надо! Ай! Все, лайк на получилось. Давайте в щечку теперь. Это не надо! Нет, идите, дубль, дубль. Ну вот идите поцелую вас, вот, ну что вот такой гарный хлопец целует вас. Все, удачной вам торговли. Все-таки большими усилиями мы на нашем рынке нашли хрен. И такая импозантная женщина мне продала его, что я думаю, что если я сейчас буду заниматься консервацией, она, она, у меня получится замечательно. Так что мы идем исследовать наш рынок еще дальше. Пошлите посмотрим, что нам предложит Белая Церковь. Скажите, пожалуйста, а у вас седобные грибы вот это? Съедобные, они не, не штырят? Ну, от них плохо не будет потом? А мне нужен один. Продадите мне одного грибочка? Не продадите? Почему? Что? Смотрите, что говорят. Одного можно ну, подарить? Надо. Подарите я мне одного грибочка. Стою, я вас за это поцелую. Это Подарите вот мне вот грибочку. Я бери. вас поцелую. Можно за это? Ну, ну пожалуйста. Ну поцелую. поцелуй. <соргут> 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 а. Спасибо вам огромное. <соргут> Смотрите, у меня есть гриб. Смотрите, <соргут> я могу сегодня даже сварить суп. Если я сейчас так пройдусь по рынку. <соргут> Девушка, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, мне нужно какую-то одну вкусненькую конфетку. Вы поможете или нет? А, вы заняты. Ну хорошо, я подожду. Меня сфотографируйте. Сфотографируйте. Как вас зовут? Я фотографирую. Как вас зовут? Меня зовут Людмила Борисовна. Людмила Борисовна. А мы, так вот решили пройтись и сейчас будем... А даже вы были, когда грибы торговали бины, да? А где вы, их вы А их разобрали, потому что они съедобные. Ну это же, наверное, вкуснятина Очень вкусно. Скажите, пожалуйста, вы знаете, что за такое растение, которое все знает? Нет, все такое не знаю Знаете, что это? У меня портфель был купрузин. Это хрен. А, хрен! Через того, мы я ни хрена не знаю. Мы только что покупали. Мы только что покупали. Скажите, еще такой вопрос. Можно вам? Скажите, пожалуйста, а у вас есть знакомые гетеросексуалисты? Как вы вообще к ним относитесь? Нет, таких немая знакомых, я их не завожу. Почему? Нет, нет. Ну а как, как вы с презрением или с пониманием относитесь? Я их и не осуждаю и знаю. Это их право, да? Это их право. Я их не осуждаю. Ну конечно, таких знакомых я не хотела мать. Понятно. Вот ну, хорошо. Так. До свидания, до тогда. свидания. Я вами познакомиться. До свидания. Как вас зовут? А? Как вас зовут? Владимир Петрович. Владимир Петрович, я хотел бы вам задать вопрос. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к гетеросексуалистам? Как? К гетеросексуалистам, как вы относитесь? Не понял. К гетеросексуалистам, как вы относитесь? С презрением, с пониманием, осуждением. Или есть у вас знакомые гетеросексуалисты? А что за организация? Что она такое? Это БЦТВ. А? Белоцерковское телевидение. По телевидению? Да, Раз по телевидению. Белоцерковское телевидение. Так смотрите, меня отношусь так более среднюю. Среднюю не осуждаете, да, с пониманием? Да, с пониманием все. А -а -а. Это, это, хорошее, это, по-моему, хорошее это заведение. Ага, -а -а. я понял. Скажите, пожалуйста, а это яблочки вы собственно, ну, вас... Это, это... Есть... это мои собственные яблочки. Ага. наверное, вкусные очень сильно. Да. Скажите, пожалуйста, я вас хочу купить одно, одно яблочко, попробуйте. Берите, пожалуйста, берите любую, берите. Спасибо вам огромное. Берите, я возьму берите, вот это берите, яблочко, попробую. Берите, не... берите два до пари. Надо спасибо, два брать. Спасибо вам огромное. Надо два брать. Спасибо вам огромное. Все, до свидания. Будьте счастливы. И вы будете счастливы. Море вам здоровья и самого хорошего. До свидания. До свидания. Да. До свидания. Сегодня дедушка положительный? Это вы и я, нормальные люди. Капец! Ты что ж ты мне сказал по нашему по настоящим? Такие слова. Это же не гомосексуалисты. Гомосексуалисты это, ну, с отклонением. А гетеросексуалисты это нормальные полноценные люди. Да я их обожаю. А, как вы быстро мнение меняете-то? Вообще, не Скажи по нашему, а то ты на так, так это, ну, это, это по какому? Это же по научному! Ну, то я знаю, же не я знаете, училась, у меня профессор в кукурузе! Ну смотрите, а какое у вас, тут, допустим, э ситуацию вызывает такое слово? Homo sapiens? Ну, ты вообще не знаю, это слово. Не знаете это слово? Что, это, Homo дальше? sapiens? Да. Это вы и я, это человек умный. Да, а, мудрый, мы мудрые, да. Конечно, мы мудры. Ну, Но все я за уд... Опа, мудрый. смотрите, я у вас вижу перец. Мне нужна одна перчинка. Так. Продайте или подарите. Самую-самую большую, я кушаю такую, такую гарную, ну что ж робить, о, будь ну ласка. я дарю. Спасибо. Ну, спасибо. Все. Целуемся. Спасибо Все, вам огромное. Пока, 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 До свидания. Пока. Спасибо за внимание. Насколько позитивные люди на нашем рынке, уже сколько мне надарили. Вот я еще к этой женщине обращусь. Скажите мне, пожалуйста. У вас кукуруза вкусная? Да, сладкая. Это ее варить можно, да? Да, да. Дуже быстро Смотрите, сколько стоит одна штучечка? Рубль 50. Рубль Я вам дам так, если хочешь. Да? Ну тогда давайте, вы дайте мне, пожалуйста. Да я сварю. Что парка, чтобы там парень был. Ну давайте тогда парку. Кирпик, кулек, злодейский. Что ж ты И эти карточки? Все, спасибо вам. Иван, а как вас зовут? Лариса. Лариса. У меня сестру зовут Лариса. Так, ну я тогда от... поцелую вас. Давайте. Спасибо вам огромное. Опа, слушайте, а мне знаете, что нужно? Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Не надо, Ну, смотрите, мне нужна одна помидорка. Я вас по покупаю. Нет, это да как? А вы дайте мне, я не могу брать. Это уже будет воровство. Это же будет воровство. Дайте мне одну помидорку, а я вас поцелую за это. Вы еще чеснок? Да, вы чеснок дадите? Хорошо, давайте. да. Но ну, мы сегодня точно, наверное, суп сварим сало. Сала? О, мы сейчас и пойдем сало. Тихо, не, Лев, тихо. вы очень много бросаете. такие ну, вкусные часы. Ну все, теперь Нет. это, это двойной. Дабл поцелуй. Дабл поцелуй. Нет. Все, спасибо вам. Ну, скажите, пожалуйста, дайте мне одну помидор. Я дам, сынок. Хорошо, вы, давай. давайте. Не, одну. Нет, мне одну нужно. Да. Мне одну помидорочку. Да. А я вас не поцелую! Я вас поцелую! Слушайте, вы, вы мне так напоминаете мою покойную бабушку, ну как это грех мне дать поцеловать? Да не, сына, Ну почему? Не ну дайте я вас щечку поцелую. Ну, же такая красивая. Давайте. Ну, Спасибо вам, здорово здорово. все. торговлю вам. Вау, ну это вообще, это рынок рынка. Такие позитивные люди вообще. Весело. Весело жить. Хозяин, здравствуйте! Свободны? А почему свободны? Я хочу вас покупать! Я покупатель. Я не вы не продавец? Я, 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 я. Смотрите, продаю виноград. Продавца нет. Давай, давай. Не надо стесняться. У него просто, напросто, ну, не получил гражданство, и ты понимаешь. А, случай, не надо меня. Я, я просто, напросто меня сейчас заберут и повяжут. Здравствуйте, девушка. Вы насколько прелестны. Скажите, пожалуйста, мне нужна одна вот такая перчинка. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Сколько она стоит? 70 копеек. Держите. Здравствуйте. Быцати Ви, скажите, пожалуйста, а можно у вас купить одну такую курагу Не, а я хочу, чтобы вы дали, потому что ну это будет воровство, если я сам возьму. Ну возьмите кушайте. Ну дайте мне одну тогда, я попробую. А я вас за это поцелую. Ну надо? никто не хочет, чтобы я их целовал. Женуться. Женуться. Блин, сначала найду давайте ее, а потом будет целовать. А я хлопцы поможу. Хлопцы, поможите мне, найти жильки. Спасибо вам, Лена, очень вкусная. Удачного дня, хорошей торговли. Это у вас ночнушки или что это? Да, ночнушки. Да. Да, ночнушки. Ну, какую 50. 50 гривен. 50 гривен. Да, одна скидка есть какая-то. А, ой, извини, а ты уже ее сложил. А можешь мне ее развернуть, показать? Я потом маме, может быть, хочу купить. Не, у меня мама побольше. Есть побольше размера? Есть? Есть. Ну, спасибо, ну красивые. Вот получу зарплату на телеканале. Я обязательно приду к тебе. Куплю маме. Скажите, пожалуйста, откуда у вас рыба? Район. Ой, а можно посмотреть? Поближе. Поближе, ну как вот вы ее достаете? Вот А могу я достать одну рыбу сам? Почему? ну смотрите, лашка. Лашка, она задыхается. Печально. Ну это жизнь. Желает сильнейший. Девушки, не надо у вас такие, я не смотрю, надо симпатичные огурцы. Не, не надо... ну, надо нас я снимать. хочу один огурец купить. Но снимать нас не надо. Ну почему, Долой. ну как не надо? <соцентренно> а чьи огурцы? <соцентренно> Нету? Можно брать? <соцентренно> Нету продавца, а где он <соцентренно> делся? <соцентренно> Боже, <я> думаю, тогда <соцентренно> я стану продавать. <соцентренно> подходим, подходим, лук, перец. Огурцы, помидоры, недорого продаю. Подходим, люди. Продавца нет, продаю по дешевке. Оптом. Женщина, вам не нужно? Ничего. Выбирайте. Выбирайте. Вот еще не нужен вам. Боже ты мой, смотри, никому не нужно. Сука, ж богатство. Так вы мне дадите один огурец? Нет, Ну почему? Дайте мне один огурец, я вас за это поцелую. Не надо, На что нажать? 9, на девяточку, да? да? Ага. 95 копеек. О боже. Держите. Спасибо. Пожалуйста. Ну не надо стесняться. Пожалуйста. Это же, Спасибо. это же жизнь. Понятно. Спасибо вам огромное. Удачного вам дня. Баклажана нет. Молодой человек, здравствуйте. Как вас зовут? Вальдемар. Вальдемар. Прикольное у вас имя. Родители пошутили. Не, на самом деле. На самом деле. Скажите, пожалуйста, а нам какой-то маленький баклажанчик нужен. Маленький, маленький, один. Не, ну как берите? Вы сважьте, я не знаю, купить у вас или вы мне подарите его. Я вам подарю. Вы мне подарите его. А может у нас свесить его? Спасибо огромное. Все, до свидания, Вальдемар. Удачно, да. удачно, удачного вам дня. Скажите, пожалуйста, я, мне нужна одна слива. Ну, это же не так, Нет, так, вы мне подарите, пожалуйста. 4... Не, ну с ваших а рук, да. это, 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 будет да, воровство. А я вас да. поцелую за это. Да не надо. Ну я не достану вам. Да. Спасибо вам огромное. Спасибо, Скажите, пожалуйста, а можете дать мне попробовать арбуза кусочек? Конечно, можно. Маленький-маленький кусочек. Спасибо вам огромное. Дай Боже вам Хорошо сегодня с продасом. Действительно а, вкусно. Оператору, дави, оператору А я оператору давайте. давай ка Давай ка на оператору. Иди. Оператор, ну, я вы включай по ему. А? конечно. Скажите, пожалуйста, зачем вам кролячья шкура? Что вы будете с ними делать? Дуже его? холодно, хату оббиваю. Хату? Да. Слушайте, это вы уже тогда, я не знаю, миллионер. <реш> Если бы каждый оббивал квартиры свои шкурами, <реш> это же, да, я не знаю вообще. Необщительный общительный человек, ну ничего страшного. Спешит, спешит на бойню. Подведем итог. Что у нас есть? Ого, сокая бабушка мне чеснока дала. Баклажан. Ого. Топенок. Или как его он правильно называется? Перец. Кукуруза. Это бабушка сказала, что чтобы я в паре был всегда. А, это дедушка. Ой, дедушка вообще умничка. На самом деле, дай бог ему здоровья, чтобы он еще эти яблочки продавал не один год. Помидорка, помидорка бабушка, ох, ломалась, ох, ломалась, не хотела давать. Никак. Слива. Слива женщина на контакт не шла, но сразу сказала, что я вас угощу. Вот это вообще, я не знаю, это ядрено, но я его пробовать не буду на вкус. Ну, яблочко скушаю. И также у нас есть огурчик. Един огурчик. Посмотрите, я не знаю, с этим суповым набором можно что-то сделать. Но мяса только нет. Но мы сейчас пойдем еще в мясной павильон, наверное. Потому что не пойдет ничего. Так, ну что? А, я забыл, еще курага есть. Еще курагу одну дали, но она что-то такая грязная. Фу. Ну так, будем мы собирать свой пакет. Будем выдвигаться в мясной павильон. На самом деле, на нашем Белоцерковском рынке есть только две точки, где продают хрен на самом деле это дефицит. Я понял, что если меня выгонят с телевидения, тогда я открою свой бизнес, буду продавать хрен. Так, а почему у вас горбуз? 15 рублей. 15 рублей. Понятно. Смотрите, так как горбуз дают, отшивают, да, вот, в народе, тогда, когда свататься приходят. Но я не знаю, честно говорю, я бы купил бы у вас горбуза, но это будет основать, если я домой его принесу, поставлю. Это будет такое, что меня кто-то отшил. Правильно? Долго он будет стоять? Долго будет стоять? Mm -hmm. Ну, в принципе, я не знаю, я бы купил бы у вас его, но мне тяжело будет его носить. Как вас зовут? Таня. Yeah. Таня. Татьяна. Я желаю вам, чтобы вы сегодня продались хорошо. Yeah. Чтобы у вас все было хорошо. Yeah. Все было пильно. Правильно. Да работа у него такая. Yeah. У вас вы продаете арбуз, а он снимает. Хорошо, Хорошо. счастливо вам, удачи. Я вас обниму, поцелую, ну, чтобы у вас молодец, все получилось, чтобы вы продали все, что у вас есть. До свидания. Я забыл, у нас еще винограда нет. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут, представьтесь? Мария. Мария. Я смотрю, у вас вкусный, наверное, виноградик. Нет, он очень, он невкусный. Невкусный? Да не есть. Так а дайте я. мне попробовать. Ничего я не даю. Смотрите Цельно тогда. на Хорошо, дайте мне чуть полгроны. Я все чуть Ну дайте попробовать! Ну уже Ну тогда смотрите, я, значит, я не пробовал этот виноград. Значит, он очень сильно невкусный. Вин вкусный, но За Хорошо, за деньги давайте мне. Дайте мне одну грону. Свести одну грону. Я хочу попробовать. Одна грона, да? Да. Ну хорошо, видите, человек не хочет нам продавать этого товар. Дайте попробовать хоть одну виноградинку Вкусная или невкусная? Она? Вкусная, мы на самая лучшая виноградинка Ну так дайте мне виноградинку одну Да не гру, но одну виноградинку хотя бы Я одну Попробуй и скажу на всю Белую Церковь Какой у вас виноград Конечно М -м -м. На самом деле очень вкусный виноград Запомните эту Женщина. Эту женщину, это место Приходите она а даст вам попробовать. Если что, вам понравится, купите. А по любому купите, потому что очень вкусно. Как вас зовут? Как -да. вас зовут? Ина. Да. Ина. Запомните, ЛИДА или ИНА? А как вас зовут? ЛИДА. ЛИДА. Запомните эту женщину. Ее зовут ЛИДА. На центральном рынке. Приходите, покупайте виноград. Все. Спасибо. До свидания. Очень вкусный виноград. Отдай мне конфетку. конфет. Да. Однорынку продать. Как вас зовут? Ну как? Ну, зачем? Я не знаю, хочу... Сколько? за конфетку? Богато. Сука, была. Гривна. Одна конфетка гривна? Да. О боже! Ну ладно, я хорошо. Вижу, хорошо. Я, я, готов вам дать гривну за конфетку. Но если она будет не вкусная, смотрите, я. Нет, нет, вы сказали гривна, значит гривна. Все. Все. Спасибо вам огромное. Сейчас я попробую Одну печеньку конечно. Одну печеньку? Только... Ну давайте одну печеньку Нет, полкило Полкило и ляля Полкило, это уже вкусно ну, Спасибо, я не а -а -а. Не, На самом деле, очень вкусная конфета Спасибо вам огромное Здесь конфеты А здесь свадебное <laughs> платье Это как понимать? Здесь, ну, женщина торгует, да, наверное? Он тогда Смотри Ты выйдешь за меня, да? Ты уже оделась? Ну ладно, пошли в ЗАГС. на самом деле, я не знаю, она уже немножко затяганная. Конечно, наверное, каждый придет так вот, как я, погладит, погладит. Но уже не белая, такое, как коричневая. Ладно, так, мне там женщина обещала конфету. Я иду к ней. Вы еще стираете? Тогда мы идем к вам. Мы на трапезу пришли. Здравствуйте, как вас зовут? Антонина. Антонина, очень приятно, Сергей. Сергей. А, другу, да? да мне давали уже такое очень вкусная конфета А, а ну давайте знать пальчиком мне А я не, не знаю, вы мне посоветуете вы уже продавец. Очень-очень вкусную конфету. Хорошая на деле... ВК Без понятия. Смотрите, мне давали такую очень вкусную. Наподобие что-то такое конфеты есть. Да что это за ВК? А ну так, знаете, сделайте. Вот так. И любую возьмите. Вот ну, видите, какой у женщины большой выбор, она даже не знает, какую конфетку мне дать, потому что на самом деле, наверное, у нее все вкусные конфеты. Так что приходите к этой женщине, она вам выберет. Опа, это трюфеля, да? Спасибо. Спасибо вам огромное, дай бог, чтобы вы с продались, у вас все было хорошо. Спасибо. До свидания. Ну что, будем уходить с этого рынка, пойдем в мясной павильон, купим чего, Сало. попробуем его на вкус, распробуем и мы еще сделаем такой конкурс. У кого лучшее сало? И того человека мы наградим чем-то. Перчинкой. Оба! У нас будет, если у кого будет самое вкусное сало, у нас есть перец чили. Мы дадим и скажем, вы просто огненная женщина, и у вас огненное сало. Самое вкусное. Идем. А где мясной павильон? А Прям О, Спасибо огромное. А это вы давление меряете? да. Можете мне померить? Две гривны. Хорошо, две гривны. Давай. Сорок на 80 И это пульс плохое? очень частый. Это плохо? Ну не очень хорошо. Вообще-то 120 на 80 нормальное давление. Нужно обратиться к врачу, да? А что Все. вам мне посоветуют? Что мне делать нужно? Ну я считаю, что не бросить, давление. да? А, ну да. Ну все, тогда нет. Так, ну мы заходим в местное сало, Мы заходим Дайте мне самого вкусного. Нет, нам только сало. На самом деле самая щедрая женщина. Я вас нет. Жилетка. Жилетка. А можно померить? Если мне подойдет, я куплю. Немножко пахнет. Да. Ого! Это жилетка с козы инвестированная. Может быть, кусочек ребра положить. Да? Давайте я вас куплю за гривну. Хорошо. Вот смотрите, люди, вы говорите, что вы голодаете. За гривну можно купить кусочек ребра. Так как у меня еще есть пакет, я тоже где-то потратил на это все максимум гривен 7, ну, 10. Так что за 11 гривен можно сделать даже сумку сало потом это у вас лучшее сало которое есть чинка так что я хочу вам подарить чинку и у вас самое вкусное сало так что знаете было полотых опчание приходите в мясной павильон у этой женщины самое вкусное сало